Как научиться медитировать, слышать себя? В этом видео я решил ответить на вопросы моих слушателей и подписчиков. Как научиться медитировать, слышать себя? Возможно, и тебе это будет интересно. Думаю, что ты слышал о медитации, а может быть даже и читал книги, статьи. Одним словом, это видео поможет тебе, если ты хочешь заняться медитацией, если ты хочешь открыть для себя новый мир и успокоить свой ум и мысли. Наверное, тебе интересно, с чего же начать, как научиться правильно медитировать. Я расскажу тебе об этом. Ну что, поехали. Я знаю людей, которым медитация представляется каким-то странным занятием, никчемным и бесполезным делом. Ну что ж, каждый имеет свой взгляд на те или иные вещи, но на самом деле все не так. У меня, как у автора медитации и человека, который озвучивает их, часто спрашивают, в чем же суть медитации, что она дает людям. Отвечу коротко. Суть медитации в остановке мыслительного процесса. Увы, но это не всегда получается сразу. Это пока сложно представить, да? Как это можно взять и остановить свои мысли? Да, это высшая цель медитации. Когда я их пишу и озвучиваю, я пытаюсь сделать так, чтобы ты, медитируя, просто отдохнул, расслабился, получил удовольствие и легкость ума, чтобы ты растворился в ней, стал одним целым с самой медитацией. Хочу, чтобы ты получил новую жизненную энергию и стал еще лучше. Скажу, что медитация расширяет границы сознания, улучшает психическое, ментальное и даже физическое состояние. Все медитации направлены на работу с сознанием, и поэтому без применения каких-либо иных средств и лекарств. А теперь о том, как же начать медитировать и что для этого нужно. Все очень просто. Никуда не нужно ходить, записываться в какие-то кружки, на очные курсы медитации. Ты можешь это делать сам, дома. Это же очень удобно. Кстати, медитировать можно в любое время дня. Утром, сразу после того, как проснулся, вечером, перед отходом ко сну, что, конечно же, благотворно отразится и на самом отдыхе. А как начать медитировать? Самое главное, нужно заняться своим дыханием. В моих медитациях я уже предлагал некоторые упражнения по восстановлению правильного дыхания, да и в интернете ты найдешь массу методик и упражнений о правильном дыхании и пользе его для организма. Скажу только, что концентрация на самом дыхании поможет сфокусировать ум, собрать его в одной точке. Одно только это позволит тебе освободиться от большого потока мыслей и отключиться от стресса и ежедневных проблем. Ты можешь на моем канале в разделе «Медитации» для начала выбрать одну из них и попробовать себя в этом новом деле, работе над собой. Рекомендую тебе перед началом любой медитации дома позаботиться о том, чтобы следующие требования были выполнены. Итак, проветри комнату, если это возможно. Выбери то место, где никто и ничто не будет отвлекать тебя. Посвяти это время только себе. Свет, освещение может быть не слишком ярким, для того, чтобы тебе было легче расслабиться и погрузиться
в медитацию. Лучше проводить медитацию, сидя в кресле или лежа на какой-нибудь поверхности. Это может быть диван, кровать, паркет, все что угодно. Главное, чтобы было удобно и чтобы поза не вызывала дискомфорт. Позвоночник должен оставаться прямым. Не нужно ставить будильник или таймер для выхода из медитации, так как это просто вырвет тебя из процесса. Все должно идти своим чередом и спокойно. И лучше всего, если ты наденешь наушники. Далее, в комментариях к моим медитациям многие пишут, что засыпают от приятных ощущений и звуков. Да, так бывает у начинающих. Но что же делать, чтобы этого не происходило? И опять все просто. Смени позу и опять расслабься. И главное, не забывай правильно дышать. Глубокий вдох, глубокий выдох. Ты можешь начать с наблюдения за своим дыханием и при этом следить, чтобы мысли не скакали в голове и не отвлекались во время этого процесса. Сосредоточься на своем дыхании. Ты спросишь, а в чем тут важность дыхания? На самом деле, ритм твоего дыхания, он настолько важен, что способен изменить твою манеру мышления, успокоить разум, перенаправить твой мыслительный процесс и улучшить работу многих систем физического тела. Поэтому для тебя очень важно научиться правильно дышать. Ты должен понять, чем медленнее дыхание, тем длиннее жизнь. Когда ты будешь готов к медитации, не забывай, что главное для тебя – попытаться понаблюдать за своим дыханием, за каждым вдохом и выдохом. Делай это в течение нескольких минут. Главное, оставайся при этом спокойным. Ничего страшного, если твои мысли отвлеклись и переключились. Это вполне нормально на начальном этапе, хотя большинство людей начинают переживать по этому поводу. И если ты отвлекся, возвращай свои мысли к самому объекту медитации. В данном случае это твое дыхание. Уверяю тебя, после нескольких занятий ты будешь отвлекаться все меньше и меньше. Все будет хорошо. Медитируя, ты можешь закрыть глаза и наслаждаться звуками в твоих наушниках. Также ты можешь сосредоточить свой взгляд на каком-нибудь предмете. Это разовьет устойчивость твоего внимания, не забывая при этом и о правильном дыхании. Кстати, сосредоточенность на каком-либо предмете моментально останавливает мыслительный процесс, потому что движение глазных яблок остановлено, а с ним и бег мыслей. Поэтому на начальном этапе эта медитация подойдет очень хорошо как раз для того, чтобы понять, что это такое перестать думать, переживать. Медитируя, ты можешь достичь значительных результатов в концентрации ума и его дисциплине, а также в балансировке своих эмоций. Правильное дыхание очищает и тело, и ум, сохраняя контроль над дыханием, делая его более глубоким, длинным и задерживая дыхание, можно достичь и хороших терапевтических результатов. Просто понаблюдай за своим дыханием и ощути, как воздух входит и выходит, проходит по твоим органам, наполняя легкие, как проходит процесс выдоха. Суть состоит в том, что ты постепенно должен увеличивать длину вдоха и выдоха.
но при этом не выходить в зону дискомфорта. Ты не должен задыхаться или испытывать большое неудобство. Попробуй воспользоваться принципом последовательности и регулярности выполнения упражнений по развитию правильного дыхания. Постарайся делать более длинные вдохи и особенно выдохи, и постепенно растягивай дыхание. Я уверен, что при систематическом подходе 30-секундный и даже 45-секундный вдох и выдох станут для тебя естественными, нормальными. Все получится, нужно только этого сильно захотеть. И еще ты должен осознать цель медитации. И я скажу тебе, в чем выражена эта цель. Главная цель – понять себя. Медитируя, твое понимание себя, тех мотивов и поступков, которыми ты руководствуешься, принимая решения в повседневной жизни, значительно прояснится, станет понятнее, яснее. Твои мысли станут организованнее. Мысли нужно приводить в порядок. Мы же знаем, наши мысли материальны. Медитация дает возможность добиться умения концентрироваться на чем-то одном. Она упорядочит твои мысли и мыслительный процесс. Откроет возможность мыслить более ясно. Медитация, как и молитва, поможет обрести покой. После того, как ты, медитируя, научишься концентрации, твой ум успокоится. Сосредоточившись на одном, твой ум перестанет блуждать и научится думать направленно, не прыгая с одного на другое. Когда мысли спокойны и направлены в правильное русло, то и жизнь преобразуется, в нее приходит долгожданное спокойствие и упорядоченность. Ты знаешь, что все действия формируются нашими мыслями. Медитируя, ты научишься больше осознавать себя, свой ум, тело, все, что тебя окружает, все, что есть в этом мире. Медитация поможет обрести контроль над своими мыслями, ощущениями и чувствами. Ты станешь исследователем себя и своей жизни, понимая и осознавая свое бытие с каждым разом все глубже. Ты научишься отключать свои мысли, овладевая техникой правильного дыхания, концентрации и осознавания. Твое внимание станет еще более направленным. Твое восприятие жизни и всех ее составляющих приобретет ясность. Концентрация на объекте или образе, на своем «я» поможет тебе глубоко проникнуть в суть медитации. Все внешние раздражители перестанут беспокоить тебя. Одним словом, с тобой произойдет нечто невероятное, произойдет чудо. Медитируя, ты почувствуешь, как наступит время просветления и освобождения. Твой ум, мысли станут подчиняться тебе. Ты сможешь по желанию останавливать свои мысли, перезагружаться, освобождаясь от негативных мыслей и стресса. Именно об этом говорят, когда речь идет о просветлении. Это не какое-то абстрактное состояние, доступное лишь йогам и святым. Человек, практикующий медитацию, вполне может достичь этого же, если только такова цель его занятий. На самом деле, для успешных занятий медитацией нужно решиться ею заниматься. Как только первый шаг сделан, ты ежедневно, постепенно привыкнешь, вольешься в это прекрасное состояние. Ты увидишь сам, как с тобой начнет происходить что-то удивительное. Все вокруг преобразится, мир станет другим, ярким
и насыщенным. Многое прояснится, станет ясным и понятным. Многое приобретет новый смысл. Успехов тебе и приятных ощущений. Пусть твоя жизнь станет ярче.